На самом деле нормальный микроклимат и нормальное, так сказать, воздействие на среду создают именно сомкнутые массивы. Не отдельно торчащие деревья, а именно сомкнутые массивы. Вот. И, значит, поэтому и, положим, в школьных дворах должны быть участки с группами деревьев, не просто по всей территории понатыканы отдельные деревья. И тогда вот под ними, около них, будет соответствующая зона, где будут создаваться благоприятные условия для, значит, людей в первую очередь. Ну, в первую очередь мы можем говорить о том, что детишкам нужен кислород. Так вот, дерево средней величины за сутки производит кислорода в количестве, достаточном для 3 человек. Одно дерево. Столько, сколько выдыхает 3 человека, которым нужно вдохнуть этот кислород. А гектар древонасаждения за день поглощает 220-280 килограмм углекислого газа. Вот. А выделяет он 180-200 килограмм кислорода. Кто еще в городе может так снабжать кислородом, кроме деревьев? Никто. И вот насчет увлажнения, насчет того, чтобы бороться с пылью. Вот это разнотравье. Вот разнотравье, которое вот эти же озеленители называют сорняками, и они вот их косят, выкашивают. Хотя это на самом деле вот эти сорняки, они только на, положим, пшеничном поле, чтобы не забирать питательные вещества у какого-то растения, из которого собирают урожай. Какой они урожай собираются делать в городе, чтобы выкашивать ради этого вот эти вот все сорняки? Они дураки и вредители. Вот. Так вот, один квадратный метр разнотравья испаряет до 200 грамм воды в час. Какие еще опылители, вот эти вот фонтаны, вот такую работу могут проделать по всему городу. Вот. А рядом с газоном в летний день на высоте роста человека температура воздуха на 2-3 градуса ниже. Вот. И настолько же, в 2-3 раза ниже запыленность. То есть они поглощают и пыль в значительной мере. Собственно говоря, понятно, раз влажность увеличена, значит и есть поглощение пыли. На 1 гектар лиственных деревьев задерживает в год до 100 тонн пыли. А наш город страшно запыленный. С гор его не видно под этой шапкой пыли. Так вот, всего один гектар. Это 1 гектар – это 1 квартал. Вот он поглощает до 100 тонн. Но у нас сейчас квартал выражен весь. Вот. Полоса древонасаждений снижает уровень автомобильных выбросов на 7-35%. На 35%. Это автомобильные выбросы. Больше трети, около трети выбросов очищаются. А над парком количество взвешенных частиц снижается на 40%. А уровень ультрафиолетового излучения повышается на 20%. Есть смысл сажать парки? Или там надо делать площадки для дронов? Вот из пылепоглотителей один из самых замечательных – это вот тополь. А вообще-то целый ряд хороших ивопоглотителей – это клен, ива, тополь, крушина, можжевельник, торча, бузина, дуб. Вопрос, пожалуйста. Клен, вот, допустим, в Грузии сажают канадский клен. Он хотя бы в Грузию не относится, он канадский, а у нас как клен должен какой-то быть. У нас клен тоже канадский, но у нас есть и свой.
Надо свой или канадский клен? Нет, У нас есть свой. Нет, он какой сажать спрашивает, Дмитрий Павлович? А можно сажать и тот, и другой. Это главное, что поглотительная способность у них вот такая. Вот. Теперь вот загазованность. Это в первую очередь, опять же, тополь, липа, сирень, жимолость, ясень. А в меньшей степени это карагач, черемуха и клен. А вот я уже говорил про болезнетворных бактерий. Вот в городе их в 10 раз выше, чем в окрестностях города. Вот. И, значит, самой лучшей защитой от болезнетворных бактерий является именно тополь. Он выделяет фитонциды приблизительно в 60 раз больше, чем любые другие деревья. А у нас тополь перестали сажать. И они причем на каком основании перестали сажать? Они мне сказали, тополя нельзя сажать, потому что они дают пух, а это пух аллергоген и так далее, и для дыхательных путей вреден. Я говорю, вы все должны быть уволены из органов, озеленения. Вы абсолютно некомпетентный, безграмотный народ. Тополя – двудомное растение. Там есть мужские и женские растения. Пух дают только женские. А с мужского, с одного дерева можно целую улицу засадить. Прочеренкуйте и сажайте, никакого пуха никогда не будет. Вот это идиотизм, на каком у нас все это строится. Пух, видите ли, им не нравится. Вот. Забыли. Нет, был же еще другой, такой аргумент против тополя, то, что он менее устойчив в случае каких-то вот таких вот там ветреных ураганов и так далее. Ломается. Ну, нет, но, по крайней мере, это говорили бабушки и дедушки, которые, вот, скажем, в селе, там, мои бабушки и дедушки так говорили. Да, он действительно быстро растет, он такой вот хороший, но вот один из таких недостатков у него, вроде бы, у тополя, то, что он, ну, скажем, менее устойчив по сравнению с другими растениями в случае вот таких экстренных ситуаций. По сравнению с другими деревьями он живет меньше. Но вот они объявили, что все деревья старше 60 лет уже все. Подлежат уничтожению. Это все вранье. Тополь меньше других живет, но он доживает до 200 лет. И они говорили, что вот 60 лет уже выше всякого предела для тополя. У нас в городе есть аллея, которая была посажена в начале войны. Ей больше 70 лет. Больше где-то 72-73 года. Вот. И абсолютно здоровые деревья. И никогда никакой ветер их там не снесет. Это вот они доводят эти тополя и деревья до такого состояния, или не поливают, или начинают их, так сказать, в бетон, в асфальт загонять и так далее. То есть они делают, у них отнимают опору, корни их губят. Вот и все. Вот и поэтому они и падают. А что, вот надо предложить этих работников, озеленителей и вот этих их начальников взять их именно посадить в бетон этими ножками, пусть они там станут, стопы их залить, сколько они простоят? Они до 60 лет не достоят. Но я уже говорил про ионизацию воздуха. Так вот, ионизация городского воздуха обеспечивается акацией, березой, дубом, ивом, кленой, рябиной, сиренью и, опять же, в первую очередь, тополем. Вот недаром Среднюю Азию все вот эти древние города озеленялись тополем и карагачом.
потому что это самые лучшие, значит, из деревьев, которые самую лучшую среду обитания делают. И здоровую, и затененную. Вот. Ну, я уже говорил, что наибольшее количество фитонцидов выделяет тополь, но кроме тополя выделяет также акация, барбарис, береза, груша, дуб, ель, жасмин, жимолость, ива, калина, каштан, пихта, платан, сирень, сосна, яблоня. И самое интересное, вот это сорняки очень много выделяет фитонцидов. И лианы, о которых я вам говорил, вот эти лианы надо очень в большом количестве именно на школах развешивать по всем стенам и по всем заборам. А для лиан годятся у нас очень многие виды. Это и хмель, и дикий виноград. А вообще вот временные лианы, это всякие вьюнки, прочее, множество. Есть множество самых разнообразных этих вот лиан, и они просто замечательны. Ну, взять плетистую розу. Это же роскошные такие целые стены плетистой розы заделайте, это же и аромат, и, пожалуйста, все что угодно. Ну, в общем, без озеленения нет жизни на земле. У меня вопрос связан с разницей между хвойными и лиственными деревьями. Вот какими лучше озеленять, вот, допустим, те же школьные учреждения? Надо озеленять и теми, и другими. Про хвойные вам я сейчас хочу сказать отдельно. Да. А вот есть такая манера, опять же, у тех же озеленителей, вот прям под моим окном, чтобы меня, значит, это порадовать, они посадили ель, причем полномерную, вот, и чтобы я каждый день любовался на нее. Я там чуть ли не плююсь, потому что это неправильно, это издевательство над елью. Ель одна не растение, а это должно быть не меньше 6 или 10 елей, это тогда одно растение. Потому что вот у 6 елей или 10 елей микориза растет на корнях и делает доступны вот эти все питательные вещества из почвы. А вот эта ель чуть вырастет, если потребуется значительно больше питательных веществ, а не откуда брать, потому что микориза на одном корне не растет. И нужно как минимум 6-10 деревьев. И вот они поэтому должны расти группами, вот эти вот ели. И многие хвойные тоже так же живут. Что касается лиственных растений, вот у лиственных растений очень высокий спектр, вот я сколько говорил. И я думаю, что надо как раз вот подходить, вот я опять же возвращаюсь к школьному озеленению, чтобы было как можно большее разнообразие. 3 яруса лиственных деревьев там или каких. 3 яруса верхние, 3 яруса средние, 3 яруса нижние. Чтобы они там все были представлены. Потому что это делает большое разнообразие условий существования. И 3 яруса кустарников, и 3 яруса трав. Все должно быть как можно больше ярусов. Потому что нужно не отдельные деревья, отдельные кусты, отдельные цветочки, а надо создавать сообщество. Вот это сообщество и будет наиболее устойчивое и полезно для детей.